Товарищ, вы куда? Куда вы, товарищ? Сейчас я. Минаточку. Ой, господи, что делаете там? Смотри-ка, я. Ой, ой. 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 Вернитесь, товарищ. Я вернусь. Жди меня, и я вернусь. Ты только очень жди. уставились, да? Э? Ты думаешь, дундуки, да? Думаешь, я тегля, да? Я работник советского сервиса. Не селя? Сервис ущучил, Не понял. Но сфера обслуживания, знаете, баня, прачная, химчистка, ресторан, не, не надо сразу на меня кидать, не, не надо. Я считаю так критиковать, скандалить, это кали морить. Это кали Скандалить, критиковать, это кали Каждый. А если так, раз сейчас лучше, чем раньше, уже хорошо. Ой. А улучшать будут до бесконечности. До бесконечности можно улучшать. Вот в вот захотел роллер, купили роллер. Захотел лесопед, купили лесопед. Сейчас подавай мне машину. На сто мне машина? На сто! Ну, на сто мне Волга! Тем более за такую цену. Совсем недавно за эти деньги можно было купить всю Волгу вместе с пароходом. Ну, ну хорошо, куплю Волгу. Я что, успокоюсь? черт два Я захочу дачу! Слушай, получается зудкая картина, конца края нету! Ну, жили же люди когда-то в пещерах. Я имею в виду доисторический период. Вот вы пожилой человек, вы же помните. Ну, круче опустился, напился. Антилопу догнал, кулаком и шип, и сит я и, и лежишь под деревом. Яблоню потряс, а пельсин с ней упал, серединку съел, корки на варенье пошли. А сейчас лифт между этажами остановился, люди панику понимают. Ну, Братья! В смысле, сестры. Ну, ну зачем же мы на свои головы свои потребности обрусываем? Ну, давайте снизим, а? Ребята, а? Ну, если заговоримся, а? И сразу будет тихо. И не нужно будет на нее рычать. На официантку. Ну, что она не такой человек, как ты? Ну так шашлык в пыли. Ну с полу с жару. Ну сдуй тряпочка смотри, С этой нервы портись. Ну, когда то она пойдет сказать кому-нибудь, что, у нее стиральная машина течет. А тот поползет на нее. На поликлинику заловится. У нас только на сни. Сразу у всех испортится настроение. Откуда у него будет настроение обслуживать того, если тот ему так пол прибил, что сквозь теле собака пролезет? Ну? Вот посмотри, я сшил себе костюм. Смотри, такой. Вот отодвинься, ему не видно. Видишь, да? Ты думаешь, я не на ту пуговицу застегнул, да? Если я на ту застегну, и все хуже будет. О, видишь, ноги замерзают, зато перчаток не надо. Я сшил его в ателье. Ну, сколько я за ним ходил, надо рассказывать отдельно, в другом месте, глазу на глаз. Я прихожу к директору, я говорю, я говорю, слушай, кто сшил костюм? Кто это сделал? Я ничего не буду делать, не буду кричать, я только хочу в глаза ему посмотреть. Выходит 100 человек. Я говорю, ребята, кто сшил костюм? Они говорят, Мы. Я говорю, кто это мы? Они говорят, у нас узкая специализация. Я говорю, что? У нас специализация узкая. Один пришивает карман, один проймочку, один рукав, я лично пришиваю пуговицы. Пуговицы претензии есть? Я говорю, нет. Присите насмерть, не отерешься. Я говорю, кто сел костюм? Кто вместо штанов мне рукава пришил? Кто вместо рукавов мне станы приспандорил? Кто это сделал? Они говорят, скажите спасибо, что мы гульфику рукав не пришили. Представляете? Их сто, я один, все стоят так, как пуговицы, насмерть. Я сказал, привет, ребята, вы хорошо устроились. Сейчас строим мост. Мост строю. Ущучил? Не понял. Ну, не через Москва реку, не через Неву, не через Волгу, через рот. Она меня поняла. Слушай, там такая же картина. Точно такая же. Один зуб колет, другой пилит, третий вырывает, четвертый мерку снимает, пятый коронкой стампует, шестой надевает, а за дикцию никто не отвечает. А ты думал, у меня дефект рети, да? Дурачок, у меня мост такой. Вот. Я доволен, потому что я говорю, все смеются, всем весело. Ребята, давайте жить весело, а? Давайте снизим потребности, и всем будет смешно. О!